Доброе утро, дорогие телезрители, телеканала Якутия-24, НВК Саха вновь рады вместе с вами встретить утро в нашей любимой Якутии. Это «Утро Якутии». Дарья Анкехова, Павел Танин. 27 июля на календаре, среда, середина недели. Рубикон почти пройден, скажем так сказать, блеснем своей начитанностью и познаниями. Ну, действительно, сегодня у нас, как обычно, интересный эфир. И, Паша, я готова уже анонсировать, что же нас ждет сегодня в течение ближайшего часа. Но сегодня, во-первых, мы поговорим, для чего нужен витамин D человеку, особенно в летний период. Да, также у нас в нашей рубрике «Полезные советы» поговорим о том, как спастись от аллергии, и представим 5 лайфхаков, как же это можно сделать. Обязательно поговорим о новостях из мира животных и также поговорим о таком мероприятии, как литературный бал, который совсем скоро пройдет в нашей столице. Да, кстати, пройдет он 30 июля, уже совсем скоро, и вот о значимости этого проекта нам расскажут наши гости. Также сегодня в выпуске поговорим о ходе приемной кампании в средние специальные учебные заведения республики, ну и узнаем, какие профессии стали популярными среди абитуриентов, и узнаем, какие учебные заведения принимают выпускников после 9 класса. Ну а я хочу напомнить о том, что мы работаем в прямом эфире, а это значит, у вас есть уникальная возможность принять участие в том самом замечательном часовом эфире. И для этого вы можете отправить свои сообщения, это могут быть поздравления, ваши вопросы нашим гостям. Возможно, вы желаете, не знаю, поделиться своим каким-то прекрасным настроением, поэтому, пожалуйста, отправляйте ваши смс-сообщения на короткий номер, вот вы видите его сейчас, да, 8 914 2 73 44 88. А также у нас есть активный телеграм-канал, куда вы также можете отправлять все свои пожелания и предложения, возможно. Итак, у нас есть планшет, все рядом, мы онлайн в ближайший час. Онлайн. Ну, а прямо сейчас, все проснулись, да, это мы с тобой, Даша, конечно, нам хорошо, мы такие уже пришли, на улице побывали, до работы добрались, а кому-то это только предстоит, и всегда главный же вопрос утром, а какую погоду-то ожидать, как одеться, поэтому прямо сейчас поговорим о погоде. В центральных районах температура воздуха на 6 часов утра была на отметке 20 градусов. В Заречной группе 11-21 градус выше 0. В южных районах 17-18 со знаком плюс. В Вилюйской группе до плюс 21, в Нижнеленских 20 градусов. В западных районах 17-21, в Колымо-Индигирской группе улусов 7-16 со знаком плюс. В Янских районах до 19 градусов тепла. На северо-западе 15-19 выше 0. В Якутске температура воздуха на 6 часов утра была на отметке 19 градусов. Атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба. Ветер штиль. Сегодня днем без осадков, местами дым. Ветер юго-восточный 2,7 метров в секунду. Температура воздуха ожидается до плюс 31 градуса. Сегодня у нас только среда, как мы уже сказали, но тем не менее выходные все ближе-ближе. Но вот, Даш, вопрос такой, буквально в 2 словах. Вот в домашних условиях как любишь себя развлекать? На кухне, готовкой. Такой типичный женский ответ. На самом деле тоже люблю готовить. Еще больше люблю, конечно же, компьютерные игры. Вот о них поговорим, потому что россияне скупают приставки из детства. Ритейлеры сообщают о росте популярности старых игровых приставок на территории России. Об этом сообщил издательство ТАСС. Так, в многих ритейлерах отметили, что по итогам первого полугодия спрос на 8 и 16-битные переиздания консолей, ставшими популярными в конце 80-х, начале 90-х годов, увеличилась примерно на 9% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. А в период с апреля по июнь динамика роста составила 13%. В числе самых популярных устройств это Dendy, Sega, Game Boy, Magister и также Gamebox. Отмечается, что чаще всего россияне покупают современные, адаптированные модели ретро-консолей. Они оснащены HDMI-выходом, что позволяет легко и просто подключать их к телевизору. Выбирают их из-за ностальгии по хитам детства, а также в качестве первого игрового устройства для ребенка. Посмотрите на игровые приставки из прошлого. Какая же была у вас? Я думаю, Dendy было у многих. Вообще, к слову, дорогие телезрители, на нашем телеграм-канале, мы уже о нем сказали, вопрос есть, какая приставочка была у вас, какую любите вы больше всего, поэтому, пожалуйста, своим мнением делитесь обязательно, Даша. Но я думаю, нет-нет, но Dendy ты точно знаешь. Да.
Дэнди, ты знаешь, да. Да, Дэнди и Сега знаю. Ну вот, это почти половина списка, который я перечислил. Так что, А вот остальные первый раз слышу, вижу. ну, я вот, например, «Магистр» никогда не слышал, а остальное, в принципе, где-то нет-нет, дочитал. Не сохранил ли ты вот эти кассеты? Нет, вот, кстати, что парадоксально, у меня в детстве не было 8-битной консоли, зато теперь у меня есть Покруче. кирпич покруче, То есть потому есть что что... передать детям по наследству. Ну, я не знаю, будет ли иметь смысл после того, так как это кирпич японского производства, ну, не суть важно. Говоря про развлечения, Сбер Entertainment, дочерняя компания Сбера, готовит к запуску 2 новые соцсети, аналог TikTok с вертикальным видео под названием Chips и приложение для создания и продвижения музыки Punch. Компания уже зарегистрировала товарные знаки соответствующие и закрепила за собой домены chips.ru и punch.ru. А платформы сейчас проходят закрытое тестирование, сообщают ведомости со ссылкой на источники. Chips объединит каталог контента, видеоредактор и соцсеть. Проект рассчитан на молодых пользователей в возрасте от 13 до 21 года. В сервисе будут разные шаблоны, чипы, при работе с которыми можно будет использовать встроенную библиотеку музыки, кино и шоу. Запуск Chips запланирован на сентябрь. Punch также напоминает TikTok, но позиционирует себя как мобильная студия для создания и продвижения музыки. Официальный релиз приложения должен состояться уже на днях. А каждый день он запоминается разными событиями, и прямо сейчас предлагаем вам узнать, какими же событиями сегодняшний день вошел, закрепился в истории нашей цивилизации. 27 июля, вторник. Сегодня отмечают День 5 случайных встреч, День прогулки с домашними растениями, День крем-брюле, День ходьбы на ходулях. 27 июля отмечают День рождения гамбургера. Праздник посвящен символу американской кухни. Горячему бутерброду из булочки, мясной котлеты, листьев салата, колечек помидора, маринованных огурцов и лука, сыра и соуса. По народному календарю сегодня День Акилы. Другое название праздника – Дозоры. Такое название праздник получил за то, что в этот период люди наблюдали за полями и ходили в дозор. В этот период погода становится переменчивой. На поля часто налетают ветры с дождями и грозами. Караульный внимательно смотрит, чтобы ветер не разметал сено, а огонь от молний нанес как можно меньше ущерба. Если в этот день нет осадков, то осень будет недождливой. Если в этот день восходящее солнце огненного цвета и на небе много облаков, это сулит дожди. 27 июля 1741 году корабль русского исследователя Алексея Чирикова из экспедиции Витуса Беринга первый достиг острова Северо-Западной Америки. 27 июля в 1827 году в России учреждено первое страховое общество. 27 июля в 1836 году в честь победы русского воинства в Отечественной войне 1812 года в Москве заложен храм Христа Спасителя. 27 июля в 1921 году в Канаде впервые получен инсулин. 27 июля в 1947 году состоялся первый полет первого реактивного бомбардировщика Ту-12. В 1964 году указом Президиума ВС СССР на базе Главного управления гражданского воздушного флота при МС СССР образовано Общесоюзное министерство гражданской авиации СССР. В 1989 году Московское высшее техническое училище имени Баумана переименовано в Московский государственный технический университет. В этот день родились. В 1824 году родился Александр Дюма, сын, французский драматург и прозаик, член французской академии, сын Александра Дюма-старшего. В 1831 году родился Людвиг Нобель, шведский и российский инженер, предприниматель, изобретатель и меценат, старший брат и деловой партнер знаменитого учредителя Нобелевской премии Альфреда Нобеля. 27 июля 1853 году родился Владимир Короленко, русский писатель, журналист, публицист и общественный деятель. В 1904 году родилась Людмила Руденко, советская шахматистка, вторая чемпионка мира по шахматам, международный гроссмейстер. В 1936 году родился Марис Лиепа, советский и латвийский артист балета, балетный педагог, киноактер, народный артист СССР, лауреат Ленинской премии.
27 июля в 1948 году родилась Пегги Флеминг, американская фигуристка, трехкратная чемпионка мира, пятикратная чемпионка США. В 1964 году родился Юрий Хой, советский рок-музыкант, лидер группы «Сектор газа». Именины в этот день отмечают Ян, Федор, Теодор, Степан, Петр, Николай, Константин, Ираклий, Иван. Тем временем на территории Якутии продолжается приемная кампания набора абитуриентов на среднеспециальные учебные заведения нашего региона. Остается буквально лишь месяц до завершения приемной кампании. О том, как идет набор абитуриентов и выпускников в учебные заведения Якутии и какие профессии в этом году актуальны, мы поговорим с нашим гостем нашей утренней студии. Это Полина Барахсанова. Она является специалистом Министерства образования. Доброе утро. Доброе утро. Вот, главный вопрос, сколько вообще учебных мест в этом году было открыто, и сколько из них, соответственно, бюджетные, сколько коммерческих? Ну, у нас ежегодно контрольно-цифровые приемы утверждаются в количестве 6422 бюджетных мест. Из них на базе 9 классов более 3000 заявлений, да, бюджетных мест сформировано, и на базе 11 класса более 2000 заявлений бюджетных мест. И на коммерческой основе профессионально-образовательные организации самостоятельно устанавливают, по каким группам, профессиям, специальностям они будут делать набор, да, на платной основе. Это исходит из того, сколько подано заявлений, на какие профессии, специальности есть востребованность, вот в таком формате. А вообще в последние годы очень популярно стало, Павел. Ты знаешь о том, что после 9 класса стали уходить ребята, не хотят они учиться до 11. Вот с чем это все-таки связано? Да, есть такая тенденция, действительно, но тут хочется сказать, да, вот когда наши школьники переходят к нам в колледжи и техникумы, они действительно получают хорошую квалифицированную профессию или специальность, да, по которым они обучаются в течение 2 или 3 более лет. Да. Ну, тут хочется отметить, что почему так оно все востребовано? Ну, наверное, потому что есть тенденция того, что многие из них хотят быстрее начать зарабатывать деньги, а поступив в средние профессиональные образовательные организации, действительно они станут востребованными специалистами, так как они получат не только диплом, да, но и рабочую профессию, по которой они действительно проходят практику непосредственно на производственных местах. Вот, как бы, да, добавляя историю про Девятый. зарабатывать раньше, если после 9 поступить в СУС, то фактически, когда твои бывшие одноклассники будут заканчивать только первый курс, ты уже будешь работать. Работать, да. Да. А все-таки время сейчас такое, знаешь, современное, и действительно молодежь хочет быстрее стать взрослыми, зарабатывать и как-то уже стать профессионалами. Да. Ну, далее мы после небольшой паузы с вами поговорим уже и про востребованные профессии и прочие подробности поступления в среднеспециальное учебное заведение. Ну а прямо сейчас мы передаем слово нашим коллегам из информационной службы, которые расскажут о последних новостях. Доброе утро, вы смотрите новости. Более 10 тысяч приборов учета электроэнергии с удаленным сбором данных установят потребителям в западных электрических сетях ПАО «Якутскэнерго». Датчики позволяют автоматически посчитать количество потребленной электроэнергии и передать показания на сервер энергокомпании, что значительно упростит процесс передачи данных для потребителя. Кроме того, система помогает отследить несанкционированное вмешательство в работу устройства, незаконное присоединение к электросетям, позволяет обнаружить перерасход или утечку электроэнергии. Всего за текущий год энергетики планируют установить более 10 тысяч умных счетчиков. По поручению прокуратуры Республики, прокуратуры Хангаласского района с привлечением специалистов органа контроля проведена проверка обеспечения безопасности граждан на пляже, расположенном в Тектюрском наследии. Установлено, что место массового купания граждан, расположенное на берегу реки Лена, не оборудовано и не является разрешенным местом для купания. Вместе с тем с отдыхающих при входе на пляж взималась плата. При этом безопасность граждан во время купания не обеспечивалась. Прокуратура внесла главе наследия представление об устранении нарушений закона. По результатам рассмотрения акта прокурорского реагирования взимание платы с граждан прекращено. На месте купания организовано постоянное дежурство.
Завершен прием заявлений в СВФУ в бюджетные места по программам бакалавриат и специалитет. Всего на более 3000 мест поступило более 14 тысяч заявлений. Абитуриенты больше всего подали документы в медицинский институт. Например, по направлению стоматологии на 14 мест адресовано более 250 заявлений. Также большая конкуренция при поступлении отмечается в институтах математики и языков народов Севера. Еще в этом году много документов подано на среднеспециальное образование. Таким образом, желающих стать студентами СВФУ с каждым годом растет. В том числе около 250 заявлений поступило из стран ближнего и дальнего зарубежья. Тем временем в главном высшем учреждении республики прием документов на магистратуру, ординатуру и среднеспециальные профессии продолжается. 18:00 28 июля мы завершаем прием оригиналов от поступающих на целевое обучение, на места в рамках особой квоты и без вступительных испытаний. И таким образом у нас зачисление будет согласно порядку приема 30 июля. Это будет первое заседание приемной комиссии в этом году. Так, и поступающие на основные конкурсные места, то есть это на общих основаниях по общему конкурсу, это они должны до 3 августа подать свои оригиналы или проставить отметку электронную в своем личном кабинете в госуслугах. Долгожданный секс состоялся в Санкт-Петербурге. Гости и жители северной столицы ждали праздника 2 года. Организатором выступил Алекминский район. Традиционно наши земляки собрались в местности Ольгино, где был совершен обряд алгыс. Можно было посетить выставки народных умельцев, поучаствовать в спортивных соревнованиях и конкурсе на самую длинную косу. Завершились торжества концертом и общим осохаем. Посетители праздника – сотни человек из разных городов России. Это «Утро Якутии», телеканал «Якутия-24» на ВК Саха. До нашего перерыва мы начали обсуждать тему поступления в средние специальные учебные заведения. Обсуждаем эту тему с представителем Министерства образования Полиной Барахсановой. Полина, мы продолжаем. Какие сегодня востребованы профессии, куда чаще всего, может быть, поступают, подают заявления абитуриенты именно в СУЗах, и, возможно, с чем-то это связано? На сегодняшний день у нас поступило более 13 заявлений, тысяч заявлений. Из них наибольшее количество у нас по лечебному делу, сестринское дело, более такие медицинские, педагогические направления. После 11 класса у нас очень много заявлений в этом году поступило на преподавание в начальных классах. Также у нас еще одна традиционная сфера – это в сфере бухгалтерии, экономика и бухгалтерский учет. А как-то, допустим, с прошлыми годами меняется ли именно востребованность? То есть, может быть, раньше поступали на технические сейчас к сожалению, нет. Тенденция традиционных специальностей остается, но тем не менее тут хочется сказать, если все-таки наша сфера это более промышленная, рабочие квалификации, то тут у нас на сантехников, слесарей, сварщиков тоже ежегодно очень много заявлений. А есть ли какие-то, допустим, статистические данные по поводу именно востребованности по регионам, Есть ли какие-то популярные, допустим, учебные заведения, куда прям очень легко поступить, и там маленький проходной балл? Либо же, может быть, есть такие учебные заведения, куда очень сложно попасть? На территории города Якутска очень много заявлений, конкурс очень большой, высокий средний балл у нас, более 4 иногда бывает. Но на территории Якутии у нас есть колледж техникумы и в Улусах, и в том числе в маленьких городах, то есть это в Нейрингере, в Мирном, в Алдане. Там тоже очень хорошие оснащенные материально-технические колледжи и техникумы, куда можно подать документы. Но проходной, не особо хотят, молодежь ехать в Улус учиться? Да, к сожалению, есть такая тенденция, но специальность они получат такую же, как квалифицированную, как и в городе. Потому что я так понимаю, что программы, они же учебные, фактически стандартизированы по всей стране. Я думаю, если говорить про сварщика, их плюс-минус одинаково учат, разница в материально-технической базе разве что может быть. Вообще, ограничено ли количество мест, куда одновременно можно подать заявление на поступление? Как в вузах у нас нет таких ограничений. В СУЗе можно подавать документы на несколько профессий и специальностей, в том числе можно выбрать и несколько колледжей и техникумов. Тогда сразу закономерный вопрос, как подавать заявление, то есть есть ли сейчас онлайн, может быть, форматы подачи заявлений, или все равно нужно приходить лично, писать?
документы, ксерокопии, пожалуйста, положить. Да, вот ранее, за 2 года, да, вот когда поступила пандемия, у нас в колледже техникума работали только в дистанционном формате. В этом году мы возвращаемся в онлайн-форму, то есть абитуриент может прийти сам лично, подойти, спросить про профессию, специальность, да, получить консультацию, и также может подать документ в электронной форме через портал госуслуг на едином образовательном портале. У нас ежегодно, да, она работает, и многие, наверное, уже знают. Более подробно ознакомиться могут на сайте Министерства образования. У нас есть вкладка «Абитуриент». Там вся полная информация есть в доступной форме. А что, если вдруг все-таки не поступил ты в желаемый СУЗ? Далее, какие есть альтернативы у ребят? Ну, помимо того, что можно поступить на базе 9-11 класса по аттестату, да, по среднему баллу аттестат, если вы не прошли, то тут можно сказать, что у нас всегда есть бюджетные места, да, сроки приема документов, если у нас до 15 августа, да, основной заканчивают, то если у нас остаются бюджетные места, прием осуществляем до 25 ноября. То есть, если действительно хотите поступить в бюджет, можете вот позвонить на горячую линию 50 60 44, задать вопросы. Если есть бюджетные места, то мы вас направим. Ну и, наверное, для тех, кто уже там подает заявление, наверное, самый главный вопрос: до какого кампания вообще длится и когда, как правило, уже появляется список поступивших, с которым можно ознакомиться и сказать: да, я в деле. Ну, есть порядок, утвержденный, да, по поступлению в СПО. Это, получается, у нас основные сроки — это 10 августа по вступительным испытаниям, если это тестирование есть, да, вот по некоторым специальностям, это медицинским направлениям, педагогическим направлениям. А также, ну, основном у нас срок единый — это 15 августа, срок завершения приема документов. В этом году, так как мы принимаем очно, всех абитуриентов, ну, уведомляем о том, что они должны будут принести свои оригиналы документов до конца приемной кампании, чтобы попасть действительно в конкурс. И сроки зачисления — это, ну, не более 2 дней, обычно списки формируются. Полина, спасибо большое за полезную информацию. Ну, желаем вам хорошего дня. Вот. Ну и, собственно, продолжаем наш эфир. Лето. Прекрасная пора, и сейчас наш выпуск продолжит наша постоянная рубрика «Мой доктор». Сегодня расскажем о значимости витамина D для человека. Как раз вот говоря про летнюю пору, солнце печет, поэтому не сидите дома, принимайте солнечные ванны, купайтесь, и ваше тело будет поглощать данный витамин, который чрезвычайно полезен для нашего организма. Доброе утро! Солнечный витамин относится к группе жирорастворимых витаминов. По данным исследований, помогает предотвратить сердечно-сосудистые заболевания, рассеянный атеросклероз, заболевания такие как рак молочной железы, предстательной железы, помогает усваивать кальций, главный источник строительного материала зубов и костей. При его недостатке кости становятся ломкими. У детей приводит его недостаток к развитию рахиту, у взрослых — к остеопорозу. Также солнечный витамин помогает бороться с депрессией, улучшает настроение, благотворно влияет на кожу и волосы, ускоряет обмен веществ. Наиболее сильно в витамине D нуждаются беременные женщины, кормящие, а также дети до 12 лет и пожилые. Большое количество витамина D находится в жирной рыбе, печени трески, в сливочном масле, яйцах и грибах-лисичках. Дефицит витамина D можно определить только когда сдадите анализ на витамин D. Нормами считаются показатели от 30 до 100 нанограмм на миллилитр. Лечение и коррекцию витамина D у взрослых проводит врач общей практики либо терапевт. У детей занимается педиатр. Лечебные дозировки может отличаться от профилактических в 10 раз, поэтому недопустимо принимать витамин D без назначения врача, так как он может накопиться в тканях, так как является жирорастворимым витамином, и приводить к передозировке. Витамин D играет важную роль в роли организма, поэтому не ленитесь и сдайте уровень витамина D для себя и своих детей, чтобы лечащий врач определил лечебную дозировку и скорректировал дозу витамина D в организме. Будьте здоровы!
Купаться в лучах солнца – это, конечно же, хорошо. Но особенно летом и весной наше веселье могут испортить разные реакции организма на аллергены. Сейчас даже несмотря на массовое цветение цветов, люди подвержены аллергии на пыль, дым и порой бывает даже на солнце и на холод. Как обезопасить себя от аллергии и приятно провести время на природе, расскажем в нашей рубрике «Полезный совет». Топ лайфхаков для аллергиков открывает специальные маски для аллергиков и астматиков. Как подчеркнул врач, защитить рот и нос от попадания пыльцы может любая маска – медицинская или тканевая, но подобная более комфортна в использовании, так как она снабжена клапаном. Глаза также нуждаются в особом внимании в период цветения. Аллергикам рекомендуют носить солнцезащитные очки, либо обычные без диоптрий. Одним словом, необходимо перекрыть доступ пыльцы к слизистой глаз. Следующий лайфхак на время обострения аллергии – отдать предпочтение закрытой одежде и головному убору. Одежда из легких дышащих материалов, закрывающая руки и ноги. Открытые участки тела стоит минимизировать для избежания зуда. Как подчеркивают врачи-иммунологи, пыльца, попавшая на тело, начинает оказывать свое вредное воздействие через 10-15 минут после контакта. Для того, чтобы минимизировать последствия пребывания на улице, желательно в 4-5 раз в течение часа минут заходить в помещение, умывать лицо от пыльцы, промывать нос солевым раствором. Для того, чтобы превратить ваш дом в укрытие от цветущих цветов и деревьев, в окна следует занавесить марлей. Кроме того, влажная уборка должна стать вашей ежедневной практикой на время обострения аллергических реакций. Используйте воду и по необходимости натуральные чистящие средства – соду, горчицу и уксус, но никакой бытовой химии. Настоящим спасением для аллергиков может стать воздухоочиститель с функцией увлажнения воздуха. Благодаря прибору в доме можно создать идеальный микроклимат, в котором не будет никаких внешних раздражителей, провоцирующих кашель или зуд. Облегчить аллергические симптомы может обильное питье. Чистая вода вымывает аллергены из организма и возвращает потраченные на борьбу с ним силы. Белорусский блогер Стас Вулканов в одиночку совершает экспедицию на сапсерфе от истока и до устья Волги. Во вторник, спустя 80 дней и 2540 километров с начала сплава, путешественник сделал остановку в Саратове, где пообщался с командной «Рапли». Как поделился блогер, увлекся сап-бордами он еще в 2018 году, когда искал нетривиальный способ путешествовать. С тех пор сапсерфинг стал для него не только возможностью позагорать и развлечься, но и жизненной философией. Он увлек меня так, что я начал видеть в нем не только способ поразвлечься, не только способ позагорать, но и что-то большее, какую-то философию. Благодаря новому увлечению блогер добрался на сапе до Черного моря. Идея проплыть на доске около 3500 километров от истока Волги в деревне Каковкино Тверской области до Каспийского моря за 100 дней пришла Стасу, когда он узнал, что это самая длинная река в Европе. Под Ульяновском был момент, когда пришлось идти тоже ночью, при штормовой Волге, при сильных порывах ветра, при большой волне. Дело было из-за того, что так случилось из-за того, что я пропустил один из подходов, которыми ландшафт не радовал. Там везде были высокие обрывы. И пропустив вечерний, я шел, наверное, до 2 часов ночи, чтобы найти хоть какой-нибудь сход с воды. Там широкое место, сильные волны. Да. Если что вспомнить, это было один из моментов таких пугающих этого путешествия. Несмотря на то, что на Волге бывают сильные порывы ветра и большие волны, Вулканов считает, что идти по реке комфортно и ночью, причем не только благодаря фонарикам, но и природным явлениям. Сегодня возникли такие небольшие сложности, когда поднялся ветер и достаточно сложно было грести Стасу. И мы выходили встречать Стаса, тоже получилось так, что попали в такие условия. Да, это бывает, это нормально, это волжские условия. На Волге бывает и полметровые волны. Бывали случаи, когда и метровая волна была.
В конечную точку экспедиции село Вышка Астраханской области вулканов планируют прибыть в середине августа. Обратно блогер отправится не на сапборде, так как плыть против течения реки намного сложнее. Замечательный репортаж, да, такой летний, позитивный. Попробовала ли ты уже те самые сапборды, которые в этом году стали настолько популярны в Якутске, что прям, мне кажется, на каждом озере есть такие доски? Да. Я Пробовал? уже один раз попробовал, и потом я еще почитал про это дело. И вообще сап-серфинг, если говорить сап-серфинг, это конкретно катание на сап-серфе по волнам. А вот просто плавать по водоему... Сапбординг. Нет, не сапбординг, там как-то, я забыл уже называется, как, в общем, другое название, тоже сап, что-то там, как-то там. В общем, есть над чем подумать. Ну, если говорить и ударяться прям в материальную часть и, как, так сказать, правильно оперировать понятиями, то сапсерфинг — это то же самое, что серфинг, только на сапе. Хорошо, тем временем наши телезрители активизировались, проснулись и отправляют нам свои сообщения. Доброе утро. Дорогого Николая поздравляю с нашим днем. Солнце, 5 месяцев мы с тобой. Пусть и дальше наши отношения будут такими же светлыми и безоблачными. Крепко обнимаю, целую, твоя Лена. Вот так вот. 5 месяцев. 5 Хороший месяцев. повод. И ты понимаешь, значит, не поленилась, значит, она, да, Леночка, не Да. поленилась, Ну, проснулась, отправила сообщение. Хочется пожелать, чтобы через 4,5 года вот такая же страсть оставалась и такое же желание Внимание. поздравлять. И внимание, естественно. И будем надеяться, что эти люди нашли друг для друга в лице себя самих же сокровища. Говоря, кстати, про сокровища, мы про них немножко поговорим, потому что, Даша, я знаю, что ты хочешь какую-то полезную информацию сказать. Да, у меня пришло сообщение уже от наших коллег. Наши коллеги отправили мне информацию по поводу мероприятия, которое состоялось вчера. Это был крупный телемарафон. Вчера мы собирали денежные средства на помощь пострадавшим в Верхоянском районе. И действительно, очень много людей приняло участие. Компании крупные, улусы подключались. Это было достаточно масштабное мероприятие. И на сегодняшний день наличными и сертификатами собрано 3 миллиона 796 тысяч 159 рублей. Плюс еще средства, которые были собраны через мобильное приложение. Их пока ведется учет. Но вот наличными сертификатами уже порядка 3 миллионов 800 тысяч рублей. Представляете? Ну, действительно, невероятная сумма. Мы надеемся, что, конечно, эти все денежные средства обязательно помогут восстановить как можно быстрее те самые пострадавшие населенные пункты от паводка. Да. Ну и опять же говоря про сокровища, вот человеческая отзывчивость, северная наша, это вот тоже настоящее сокровище. Ну а мы сейчас немножко расскажем про другие сокровища, уже которые в прямом смысле этого слова сокровища. Выставку «Сокровища Третьяковской галереи» посетили более 11 тысяч человек. Масштабный выставочный проект продолжает радовать жителей и гостей столицы Якутии. Выставка начала свою работу 2 июня и уже должна была завершиться, но по многочисленным просьбам была продлена до 11 сентября. Экспозиция проходит в Национальном художественном музее. 50 картин и 6 скульптур представлены в галерее. Они обязательно окунут всех посетителей в мир классического искусства. Отметим, что многие из представленных произведений были сняты с постоянной экспедиции Третьяковской галереи. Также отмечается, что после возвращения в Москву картины будут помещены в специальный картинный карантин и в течение нескольких месяцев не будут выставляться. Поэтому организаторы призывают не упустить возможность посетить эту уникальную выставку у нас в Якутске. Мы не закрываемся и все лето работаем, и еще захватываем первую декаду, как раз когда дети придут и учиться, уже в школу придут. Так что ждем, чтобы еще большее количество людей пришло и приобщилось к такой великой культуре. Не обязательно лететь в Москву для того, чтобы посетить Третьяковскую галерею, а надо просто прийти на площадь Ленина и подойти в Национальный художественный музей. Наши организаторы Национального художественного музея сделали все возможное, чтобы вот второй этаж у нас превратился именно в Третьяковскую коллективную галерею. Она ничем не отличается. А я вот все, уже почти как 2 месяца работает эта выставка, я пытаюсь на нее попасть, и никак руки и ноги не доходят. Это, в общем, долгожданная для меня выставка будет, когда я ее посещу. Такая же долгожданная, как СЭХ, который провели в Санкт-Петербурге. Гости и жители северной столицы нашей страны ждали праздника 2 года. Организатором выступил Алекминский район. Традиционно наши земляки собрались в местности Ольгино, где был совершен обряд алгыс. Можно было посетить выставки народных умельцев, поучаствовать в спортивных соревнованиях и конкурсе на
самую длинную косу. А завершились торжества концертом и общим осохаем. Посетили праздник много-много человек из разных городов России. Всем привет, меня зовут Ксения Исламова, я продюсер телеканала «Алмазный край». И прямо сейчас я нахожусь недалеко от Санкт-Петербурга, в местечке Ольгино, где мы отмечаем Якутский Новый год. Якутский Новый год в поселке Ольгино 24 июля отметили около 1000 жителей и гостей Петербурга. Праздник не обошелся без традиционного танца дружбы Осуахай и спортивных состязаний. Эссех собрал бывших жителей Мирного, Айхала и Удачного, ветеранов Алроса. Необычным зрелищем стал свадебный обряд одевания невесты. 30 июля эссех состоится в Москве. 30 июля в смарт-библиотеке соберутся ценители русской классики, чтобы перевоплотиться в любимых литературных персонажей и поучаствовать, и самое главное, прочувствовать атмосферу мероприятий XIX века. По словам организаторов, бал русской литературы – это первое мероприятие цикла литературных баллов. До конца этого года планируется проведение мероприятий по якутской и зарубежной литературе. Более подробно о предстоящем мероприятии мы сейчас поговорим с нашими гостями. В студии это главный и ведущий библиотекарь смарт-библиотеки, библиотека 2.0.3 Юлия Смольникова и Уйгулана Григорьева. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Вот. Девочки, ну расскажите вообще, что за бал такой, да, что ждет вообще посетителей? Ну и, конечно, вот прям очень красиво звучит литературный бал. Да, литературный бал, как вы уже отметили, это начало цикла балов. Следующий бал у нас будет по якутской литературе, зарубежной литературе, и завершается все это новогодним балом. Мы хотим, чтобы наши читатели обратили внимание на то, что классику нужно читать и перечитывать, и русскую, и зарубежную, и якутскую, и чтобы они как-то по-другому обратили внимание на персонажей литературных, как-то переосмыслили их, может быть, побольше углубились в историю персонажей. Мы решили провести вот такой вот бал, где каждый наш читатель может перевоплотиться в героя любимого, может быть, не очень любимого, по-другому как-то на него посмотреть. Ну, сейчас это русская литература. Мне было бы интересно, кто-нибудь перевоплотиться кто-нибудь в ВИА, и тогда уже будет еще и не только бал, но и косплей-конкурс. Ну, а вообще вот на данный момент вы же знаете примерно, кто какие заявки подает, да, и какие вот интересные герои уже в разработке, так сказать? У нас очень популярна Анна Каренина у девушек и Маргарита из «Мастера и Маргариты». Есть очень интересная заявка. Это пара, девушка и молодой человек. Они решили стать парой из «Капитанской дочки» Пушкина. Тоже очень интересно, потому что, ну, наверное, любой бал, да, любые танцы в молодых людях у нас дефицит. И поэтому мы крайне радуемся, когда молодые люди регистрируются на бал, и причем самостоятельно в том числе. У нас будет молодой человек в образе Пушкина, например. Это, мне кажется, классика жанра, да, как же без Пушкина, да? А будет ли стрельба, если будет Пушкин? Мы надеемся, что нет. А вообще, то есть нужно просто подготовить костюм или еще должна быть какая-то визитная карточка? Можно даже не готовить костюм, можно прийти просто в вечернем наряде, но те, кто хотят поучаствовать в конкурсе костюмов, они, конечно, готовят костюм, и у нас будет дефиле. Да. То есть люди должны будут продемонстрировать свой костюм. Вот мы сейчас видим такие зарисовочки небольшие, да? Я понимаю, это тизер настоящего. Да. То есть посмотрите, мы ожидаем вот такой картинки, да? Примерно, плюс-минус. Ну, конечно, в идеале было бы, да, чтобы все пришли так помпезно одеты, да. Хорошо. Уйгулан, а подскажите, вот все-таки костюм подготовили, да, возможно, какую-то визитку, но это же все-таки конкурсная программа, да? Значит, наверное, будут какие-то критерии, награждения, нет? Или это все-таки более такое любительское занятие? Это скорее более любительское занятие, и мы приглашаем абсолютно всех, как Юля сказала, да, и желательно, ну, я так полагаю, что у меня костюм почти готов, например, и я буду обращать больше внимания на аксессуары, атрибуты того времени. Вот, начиная, заканчивая, ну, какой у нас период был? 19-й, да, начало 20 века. А у вас прям оригиналы или все-таки это будут такие реплики? Нет, это будет реплики. Ну, достаточно похоже, да? Да. А вы в каком образе будете, расскажете нам? Я собираюсь стать Татьяной Лариной. А почему выбрали вот именно этого персонажа?
Но, знаете, она такая... во мне есть что-то от нее, мне кажется. Она такая романтичная. Я буду читать там стихи, точнее, письма свои, ну, Татьяны Лариной, да. И мне очень-очень импонирует она. А Ну, сколько вы месяцев как настоящие актеры Да, уже да, прям вся в образе, да, у нее же похвально жестикуляция. очень. То есть вы специально прям перечитывали заново, да, вот все произведение, или все-таки это вот как-то ваша любовь осталась со школьной Это программы? со школьной программы, прям с 9 класса, она просто сидит в голове. А есть Она возможность? ждала этого балла. То есть вы уже заикнулись о том, да, что это только такое начало, да, первый балл. Далее у вас еще идеи будут, да? А вот все-таки следующий балл, когда нам его ожидать и на какой тему? Да, следующий балл у нас будет ко Дню города, то есть это 10 сентября, будет бал якутской литературы. Ну, конечно, мы знаем, что в якутской классике баллы как таковые отсутствовали, да, но мы решили, что это будет не бал-бал, да, это будет более традиционное якутское мероприятие, просто так как оно в цикле, мы называем это бал якутской литературы. Может быть, провести литературный цех? Может быть. Это, да, своего рода... Ну да, что-то эссе, похожее будет, похожее да. на эссэх, но на более современный лад, наверное. Да. Ну, вот, И потом новогодний уже был. Нет, потом будет зарубежная литература ближе к зиме, а потом уже новогодний, как итог всех наших. там все три смешаются. Да, все три, и не только классическая, но и вообще герои любой Это литературы. все будет происходить в рамках библиотеки, то есть внутри помещения, или все-таки вы хотите выйти, может, на улицы? Ну, на улицу На мы улице. не планировали. Да, это будет все у нас в смарт-библиотеке. Да, в У нас стенах. большое здание, 3 этажа, поэтому там достаточно много Зрители места. могут прийти, посетить, посмотреть. Да, но они тоже должны соблюдать дресс-код. Ну, берегитесь Александра Сергеевича. Он парень, так сказать, огненный. Ну вот вопрос, наверное, немаловажный. Вот сейчас мы поговорили про этот бал. Все так интересно, все самому хочется кем-то стать, не знаю кем. К сожалению, моя начитанность оставляет желать лучшего. Но если вдруг вот я захотел поучаствовать, мои действия, что я должен сделать, куда-то что-то написать, куда-то что-то заявить, и как конкретно еще раз подготовиться к этому? Хорошо. Давай, Юля, расскажи. Если вы хотите стать участником бала, вам нужно, наверное, сначала решить, в каком образе вы придете и будет ли вообще у вас образ. А следом за этим зарегистрироваться. У нас есть группа ВКонтакте, ну или смарт-библиотеки, сайт у нас тоже есть. Там есть ссылка на регистрацию Яндекс.Форма. Там всего несколько вопросов. Это ваше имя, телефон, в образе какого персонажа вы прибудете, если хотите быть в образе. И все. Вы оставляете эту ссылку, вы оставляете ответы, и следом мы, уже организаторы, да, связываемся с участниками, отправляем им программу мероприятия и ждем 30 числа. Ну и дальнейшие детали Да. тоже как бы рассказываете. Ой, мы вот сейчас видели кадры, это же, главное, были вы? Да, это мы снимали промо-ролик такой. Я бегала по книгохранилищу, там, отыскивала эти пригласительные. То есть это так, просто чисто промо, да? Но Да, это чисто уже промо. были элементы вашего Нет. образа? Нет, еще Это нет. только для промо? Это только для промо. Ой, мне даже стало интересно, что она там готовит, Это- честное слово. Это интрига, и как бы хочется пойти действительно теперь посмотреть на вашу Татьяну Ларину. Ну, судя по тому, посмотри, какая она красивая была для промо-ролика, мне кажется, там для конкурсного уже, да, момента готовят куда круче костюм. Ну, я думаю, все участники подготовятся неплохо. Самое главное, что, я считаю, что в таких мероприятиях самое главное, чтобы участники получили удовольствие, просто окунувшись в атмосферу. Девочки, но, конечно, был бы, наверное, глупый вопрос не задать вам, да, его любимое произведение. Все-таки вы люди читающие, работаете в библиотеке, участвуете, принимаете участие в подобных мероприятиях. Любимое произведение? Из русской классики. Из русской классики. Давайте из русской классики. Я очень люблю «Идиота» Достоевского. На самом деле, мне очень жаль, что его не изучают в школе, потому что мне кажется, что подростки, молодые люди очень прониклись в этой истории. Я сама ее прочитала уже во взрослом возрасте и очень долго не могла, находилась под впечатлением этого произведения. И я считаю, что ее действительно нужно читать, как и всю классику, читать и перечитывать. Ивана? Так, я вот думаю, мне больше нравится поэзия. Я очень люблю читать стихи, декламировать их, выучивать их наизусть. И, наверное, я
Очень люблю Ахматову, Осипа, Мандельштама. Еще мне нравится Цветаева, Марина Цветаева. Может быть, что-то из несколько строчек, века. чуть растишее, может быть, какой-нибудь. Так. Давайте я вам лучше прочитаю так Евтушенко. Давайте. Человеку надо мало, чтоб искал и находил, чтоб имелись для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, утром свежую газету, с человечеством родство, и всего одну планету, Землю, только и всего. И межзвездную дорогу да мечту о скоростях. Это в сущности немного, это в общем-то пустяк. Не великая награда, не высокий пьедестал. Человеку мало надо, лишь бы дома кто-то ждал. Это мой любимый стих. Да? Спасибо большое. Мне кажется, вот на такой замечательной ноте мы пожелаем, конечно же, такого, знаете, успешного проведения этого литературного бала. Пускай придет как можно больше людей. Баллов, да, я бы череды сказал. баллов. Пускай придет как можно больше людей, читающих, увлеченных, да, той же самой поэзией, классикой. Или наоборот, не увлеченных, но которые впоследствии Да, увлекутся этим делом. Да. Нам это Спасибо нужно. вам, девушки, что посетили наш утренний эфир. Всего вам самого наилучшего. И хорошего дня, Спасибо. конечно же. Вам тоже. Вот. Ну а прямо сейчас мы готовы передать слово нашим коллегам из информационной службы. Вы смотрите новости. Доброе утро. Накануне Управление автомобильных дорог Республики в рамках реализации национального проекта «Безопасные и качественные дороги» провело проверку ремонта автомобильной дороги Битюн в Чурапчинском улусе. В сторону села Мындагай идет ремонт дороги общей протяженностью 12 километров 800 метров. Первый участок составляет 5 километров, второй участок – 7,8. Ремонт проводит подрядная организация «Строй-В». Ну, первый участок земполотно полностью закончили. Сейчас отсыпкой дорожной одежды занимаются. Да? Ну и установка знаков остается. По трубам тоже все полностью закончили. А на втором участке они на сегодня занимаются этим. Ну, земполотно отсыпают. Вот, по наличию техники и вообще, в общем, если взять на этом участке, у нас как бы пока особых таких замечаний нету, потому что сейчас они по графику работают. И у нас завершение работы 30 сентября запланировано, и по графику мы, наверное, закончим этот объект. Коллекционер, реставратор, мастер на все руки Игорь Кудрявцев 8-й год дает вторую жизнь старинным самоварам. Сегодня в его коллекции около 100 различных водогреев от маленьких до больших. Об этом предмете быта жители Якутска знают все. Ему на реставрацию привозят самовары со всех районов Якутии и не только. К каждой работе он относится с большой ответственностью и кропотливо до идеального состояния восстанавливает устаревшие самовары. Основная причина, допустим, у людей, получается, бежит из-под крана. Может быть, при падении, при ударе или еще что-то. И вот, чтобы его потом припаять качественно, естественно, для этого мне нужно выпаять трубу, чтобы было удобно. Потому что, видите, крепления здесь, болтики, гаечки, то есть вот он прикручивается. И потом производится уже оттуда качественная пайка. Выставку «Сокровища Третьяковской галереи» посетили более 11 тысяч человек. Масштабный выставочный проект продолжает радовать жителей и гостей столицы. Выставка начала свою работу 2 июня и уже должна была завершиться, но по многочисленным просьбам была продлена до 11 сентября. Экспозиция проходит в Национальном художественном музее. 50 картин и 6 скульптур, представленные в галерее, окунут посетителей в мир классического искусства. Отметим, что многие из представленных произведений были сняты с постоянной экспозиции Третьяковской галереи. Также отмечается, что после возвращения в Москву картины будут помещены в специальный карантин и в течение нескольких месяцев не будут выставляться. Поэтому организаторы призывают не упустить возможность посетить выставку в Якутске. Мы не закрываемся и все лето работаем, и еще захватываем первую декаду, как раз когда дети придут и учиться, уже в школу придут. Так что ждем, чтобы еще большее количество людей пришло и приобщилось к такой великой культуре. Не обязательно лететь в Москву для того, чтобы посетить Третьяковскую галерею, а надо просто прийти на площадь Ленина и подойти в Национальный художественный музей. Наши организаторы Национального художественного музея сделали все возможное, чтобы вот второй этаж у нас превратился именно в Третьяковскую картинную галерею. Она ничем не отличается. На этом все. Хорошего дня.
Волонтеры Ейского приюта весной спасли кошку по кличке Ягодка, у которой сильно была повреждена задняя лапка. Представитель учреждения Наталья Полянская рассказала о состоянии животного на сегодняшний день. Сегодня Мурлыка живет в теплоте и уюте. Но буквально несколько месяцев назад она была сильно истощена и практически была на волоске от смерти. Поступил также звонок по кошечке, которая была в плачевном состоянии. У нее были большие проблемы с ножкой, то есть кожа была снята чулком. Ножку опарыши разъедали уже, то есть она долго провела на улице. И поэтому, что внутри, мы тоже не могли понять. Вот. Но слава богу, что внутри все оказалось хорошо. То есть, но, к сожалению, ножку пришлось ампутировать, спасти ее не удалось. В данный момент уже трехлапая красавица восстановилась и научилась передвигаться без отсутствующей конечности. Кошечка осталась инвалидом, вот. Но это и не мешает жизни. Она восстановилась, она как настоящая кошка играет, ждет хозяев своих. А пока пушистая Мурлыка живет у своих спасателей. Как отметила Наталья, помимо кошки в Ейском приюте находится еще примерно 140 собак. Учреждение работает благодаря помощи неравнодушных людей. Но на другом конце света, в Торонто, зоопарк объявил о рождении детеныша красной панды. Об этом сообщает Global News. Данный вид классифицирован как вымирающий. Детеныш появился на свет 13 июля в 16:11 и является третьей красной пандой, рожденной в зоопарке за 25 лет. Сотрудники сообщают, что это самец. Имя малышу еще не придумали. Он будет жить в укромном месте со своей матерью, пока не подрастет. Лишь затем детеныша панды поселят в отдельном вольере, чтобы его смогли увидеть посетители зоопарка. Я вот не знала, что существует такое животное, как красная панда. Нет, я знал, но как бы не видел вживую еще ни разу. Оно, в принципе, понятно почему. Да. Ну а теперь давайте обратимся к миру животных, но уже на территории нашей республики. Буквально на днях в дирекцию биологических ресурсов особо охраняемых природных территорий и природных парков Якутии поступила новость о встрече АвЦБК в Абыйском районе. В субботу, 23 июля, семья Алексея Афанасьевича Шкулева, находясь в местности Крест-Майор, примерно в 50 километров от села Кебергене Абыйского района, заметили огромное темное животное. Сначала Алексей Афанасьевич подумал, что увидел медведя или лося, но когда внимательно присмотрелся, он понял, что это овцебык. Они развернулись в его направлении, приблизились к животному и отчетливо определили молодого самца овцебыка. По словам Алексея Афанасьевича, на месте замечены следы только одного животного. Дирекция биологических ресурсов особо охраняемых природных территорий и природных парков Якутии обращается к жителям Абыйского района с просьбой при встрече с овцебыками не тревожить и не преследовать животных даже с целью проведения видео-фотосъемок. Необходимо помнить, что овцебык занесен в Красную книгу Республики Саха-Якутия, и, следовательно, его незаконное добывание подпадает под соответствующую статью Уголовного кодекса Российской Федерации, наказывается крупным штрафом либо лишением свободы. Вместе с тем следует отметить, что овцебык в определенных ситуациях может быть агрессивным по отношению к человеку. Лучше его обойти стороной. Действительно, такие, знаете, уникальные животные. И, видимо, все-таки прижились, раз уже просто люди встречают их в наших лесах. Это здорово, да? Просто ходят. Скоро будут, как медвежата, выходить на сгущенку к дорогам. Не дай бог, конечно, да? Так, хорошо. На этом время нашего утреннего эфира подходит к концу. Дорогие телезрители, напоминаем вам, что ежедневно с 7 часов утра до 8 часов утра на телеканалах Якутия 24 НВК Саха мы встречаем утро с вами. Да, утро Якутии, что самое главное и немаловажно. А завтра вместе с вами мы также проснемся, день встретим. И Дарья Анкехова здесь будет, и я, Павел Танин, меня по-прежнему зовут. И еще, наверное, долго так будут звать. Я тоже буду здесь, и мы вместе с вами, конечно же, будем встречать уже 28 июля. Ну а сегодня 27-й. День только начинается, поэтому пусть сегодня все ваши дела обязательно получатся. Все, что вы запланировали, непременно реализуется. И самое главное, день пройдет исключительно в хорошем
добром настроении, с улыбкой на лице. Не забывайте о том, что у нас есть активная телеграм-страничка, куда вы можете отправлять свои фотографии, видео, возможно, желание увидеть каких-то гостей в нашей студии. Возможно, есть вопросы. Отправляйте, телеграм-страничка активна всегда. И участвуйте в вопросе про игровые приставки. Ну и все, увидимся завтра на телеканале Якутия-24 и НВК Саха. До новых встреч. Доброго утра.